Жители Узбекистана знают не понаслышке, что с приходом плодородной осени наступает и хлопкоуборочный сезон. Кроме того, президент Узбекистана поставил задачу перед правительством вывести реформы в сельхозотрасли на новый уровень. Так, лидер по производству сельскохозяйственного оборудования компания «Джон Дир» совершила поставку комбайнов «Чинас». Эти модели нам удалось увидеть в рабочем процессе. Также компания отправила своего эксперта. Специалист провел первый семинар, лекцию в новом оснащенном техникой учебном центре Джон Дир, о котором мы упоминали ранее. Лекцию слушали студенты, преподаватели и профессоры Ташкентского института ирригации и механизации сельского хозяйства. Детально было рассказано как о самой истории компании, так и о рабочей деятельности Джон Дир по всему миру. В нашем институте проходит демонстрация техники Джон Дир. Эта фирма лидирует в производстве сельскохозяйственной техники. Компания открыла в нашем институте учебный кабинет, оснащенный современным учебным оборудованием. Нам объяснили и показали устройство хлопкоуборочной машины и ее преимущества. Теперь же перейдем от теории к практике. В Чинази компания Textile Technologies Group впервые опробовала приобретенные машины John Deere на деле. Техника желто-зеленого цвета, рассекая хлопковые поля, собирала урожай в то время как мы из первых уст узнали подробности о функционале и эффективности опробованного оборудования. Компания Textile Technologies Group приобрела у нашей компании LandTag 25-30 единиц техники. Сейчас начался сезон сбора хлопка. Комбайн модели 9970 перегружает хлопок на прицеп тележки. Я научился многому, работая в сервисной компании. Недавно мы приобрели у компании LandTech 10 хлопкоуборочных машин модели 9970 и начали сбор хлопка. Также приобрели 4 высококлассных пахотных трактора модели 61195, 10 тракторов модели 61155. Хлопкоуборочные машины оснащены системой GPS, отличаются высокой производственностью труда, собирают 90-95% хлопка с полей. В частности, инженерами отмечено, что новыми моделями John Deere можно управлять дистанционно без участия водителя, что порой значительно упрощает работу. В свою очередь, компания John Deere подчеркивает, что рада помогать развитию сельского хозяйства в республике, а также поздравляет всех фермеров с началом хлопка уборочного сезона и желает фермерам хороших сборов урожая.